Автомобіль не розкіш, а засіб пересування Ця фраза належить перу Іллі ільфа та Євгена Петрова. Вона двічі використовувалась в романі Золоте теля, а через 80 років стала лозунгом автопробігу, що відбувся у Нікополі, в день відкриття автосалону Рено та пам'ятника Осипу Шору. Останній вважається людиною, з якою був написаний літературний персонаж Остап Бендер. Ініціатором встановлення пам'ятника став генеральний директор Венсе Трубасталь Олександр Фельдман. Наш край багатий В общем-то, не только на исторические места и события, но и на талантливых, хотя и неоднозначных людей. Никополь стал <coughs> родиной многих выдающихся личностей. Никополь был по нраву многих э, исторических деятелей. Сегодня мы официально открываем этот скромный памятник Осипу Шору, как Никопольчанину, как человеку, который внес вклад. Ну, скажем, что мог авантюрист Остап Бендер нам оставить в наследство? Как бы мы ж все заводские люди, что же мы будем прославлять авантюриста? Но нет, тот юмор, который э, родили Илья Ильф и Евгений Петров, он до сих пор не превзойден. Ни в одном городе, ни Украины, ни СНГ, нет памятника именно прототипу великого персонажа. Этот человек родился в городе Никополе, о чем уже ну, никто, кстати, не спорит с этим. Даже одесситы на недавнем праздновании в Москве 50-летия КВН, не спорили, что Осип Шо родился в Никополе, то есть они его уже признали никопольчане. Осип Шор дал нам, выдал рецепт. Рецепт никогда не унывать, всегда смеяться. Открытие памятника Осипу Шору – это очередной шаг, который приближает Никополь до статусу туристического центра. Установка памятника Шору, как и Нестора ивановичу как и, я надеюсь, хватит моей жизни еще установить несколько памятников историческим личностям Никополя. Это шаг к развитию туризма города Никополь. Это еще один шаг к увеличению рабочих мест. Это шаг к обновлению нашего города пам'ятник тільки відкрили, але вже існує повір'я. Хто посидить на стільці біля осі Шура покращить свій добробут, Тож варто випробувати долю.